Вот уже около 10 лет североказахстанцы имеют возможность получить высшее образование с российским дипломом. Для этого всего лишь нужно подать необходимую заявку, сдать экзамены и вовремя выполнять задания. Что примечательно, выезжать в город Тюмень студентам придется лишь раз на защиту дипломной работы. Диплом российского образца купится с лихвой. Остальное, все остаются здесь и работают. работают. Идут на повышение после окончания вуза. Это отрадно. И после окончания вуза им предлагается более повышение по статусу и зарплата соответствующая, поэтому им очень выгодно. Яна Дубинец учится на третьем курсе в Тюменском государственном университете по специальности юриспруденция. О высшем образовании девушка задумалась еще будучи студенткой гуманитарно-технического колледжа и о своем выборе не жалеет. Приоритетом при выборе этого университета для меня было непрерывное обучение, что я поступила в наше представительство Тюмгу на базе гуманитарно-технического колледжа. Обучение проводится в режиме онлайн, то есть это новейшие образовательные технологии. С нами работают лучшие ученые и профессора Тюменского государственного университета. Юриспруденция, государственное управление, экономические специальности, срок обучения от 4 до 5 лет. За 10 лет российское образование получили более тысячи человек. В этом году еще 180 выпускников получат долгожданный документ о высшем образовании. Наталья Аитова, Юрий Скаков, Аппарат.